Сегодня я покажу вам все наше хозяйство, какие у нас есть. Все наши старички, что живут на улице. Так ну, на улице, тут они по сарайчиках, они будут у нас тут в этом притулочке жить. Там, где у нас пункт вакцинации, карантин. карантину. Только что это такая новенькая, ну, летом прибилось тут жить. Все старый рыжий хозяйский. Она наша персиха вона прибігла з главного центру і там жити не хоче зовсім, но тут їй подобається на вулиці. Зараз ще покажу. Вон тут бігають такі пухнастий білий, але ну, він такий швидливий. Ну це мабуть скейтчейс, так свійсь, якоїсь бабушки. Але прибігає їсти. Тут ще такий рижий пухнастий такий прибігає. Зараз покажу хто у нас в сарайчиці є. Показуючи нашу персиху, яка живе. Тут рядочком вибрала тут, тут жизнь. Вы цю жизнь. бачили. Ця трьохмасна. Але треба її вже назвати, бо вона з хазяйської хати, щоб по сусі переселилася вже повністю до нас. Ее, ее треба її якось назвати вже. не один глазик нездоровый, ну уже после хворобы. Добро, что она хоть так выжила. Так, а вон Василиса. Поспала тики, я бачу. Вышла, сходила на утренний туалет. Гарна девчина зарывает все песочек. Василина, пошли по ему. Василина, Василина, Василина. Пошли, пошли, пошли по ему. есть. Воспункт карантину. От, Це останній наш дистрофик. це, оказалось він, котик. він такий, Але він уже такий. от уже, бачите, як гарно. От ми його трошки прокололи. Нормально. До лікаря звозили, лікар проколол, Тут він від'ївся, вже так їздить, вже так не срет. Уже на лапках нормально задник бігає. <поєцько>. Ну, попа ще Да, Да, да. <поєцько> <поєцько> Он такий рад, что у него есть свой просто Просто если у него есть крышей, есть котик. есть. кому комусь будет счастье. Вот наш хлопчик. И сидит в карантинном боксе. Хвалит с тем, чем следует. У него и лишай, и подхожный клещ, и вируска у него тут. Мы надеемся, что все будет добре. Потому що вроде вже все позади таке страшне. Скучно їм колись одному в боксі сидіти. Багато плаче, ну що зробиш? Мусить один посидіти. Ось тут троїця. Два пішло вже в гараж пішли. тут чекают другие вакцины. И тоже пойду туда, в центр наш основный. А пока еще вот тут также живут. Вот этот белый рыжий вот в этом боксе. Мы его приходим, просто выпускаем, чтобы он тут побегал, размял лапки. вот так еще зараз покажу еще одного. Так вот тут для котов, какие тут будут ну, наших старичков, которые будут тут жить зимой. Вот выход запасной. Вот тут на шкафу будет у них сверху лежанки. Для них они туда, он туда заходит. Тут уже зараз Тархмас нас Василина, Васек. Это лестница. Спуститься вниз. И он там сухой корм. Тут теж внизу двері ріженки, в місяць буде, аби вони мали бажання. Ну і до сих пор ми стекол ми не зробили, тому що стекол, стекол немає поки що. Вже два тижні чекаємо замовлення, але щось немає стекла. Надіємося, на чому тижні буде. Вже поставимо і зробимо бокси. тому що не вистачає боксів у зокрема. Такі в нас справи. Хто нас підтримує, ставте лайк, пишіть коментарі. Поставьте відео колокольчик, щоб приходило вам повідомлення, тому що нам важливі перегляди, а переглядів мало. Хто там кричить? А це випустили погулять. Переглядів не дуже велика, всього лишь там по 200-300 переглядів. майже 3000 аудиторії. Це, звісно, печалить трохи. Тому що нам не вистачає переглядів і дуже-дуже багато не вистачає переглядів. Щоб з Ютуба щось хоч почалося щось йти допомога. Ось у нас такий бокс. Вон там, а внутрі ще один бокс окремий лазарет. Так, зараз вранці батарею. все досить тепло. Ви бачили, ну в цьому відео побачите, що е на центре по котиках там уже коврики то я вам скажу так что коврики чувствуете что тепло так холод не тянет только потому что нужен а под линолеум все два вида пенопласта ну на, наполь, на напольного и вот по постели тут линолеум все было краще прибирать то с него все равно иде холод прямо сверху что-то ну вот такие что -то. Себе покажу трохи. Ну вот такие новости за последний час. Это видео я захотел показать и вам всех наших костакив разом. Сейчас я вам покажу, сейчас зараз, ну в этом памчаты все, в этом серии я всех сберу. Ну, в течение двух дней я вознимал, чтобы показать всех полностью, какие у нас на наших на наших руках саки коваки. Поэтому благодарю всем, кто смотрит нас, кто комментирует, кто донатит, нам. Дякую вам всем. Ваша підтримка дуже важлива для нас, бо без нього нам було дуже дуже тяжко, тому що це все, все на троїх 4. Дуже, це, багато. Це. це у нас процедури Ось Такі кормимо його. Докармлюваємо точніше. От такі. красавчик нас. Так, вот наш пиратик. Потом покажу за раз яичных еще. Пиратик. Покажи, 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 покажи. Вот и Ника. следующий раз я снимаю. Тут уже обоих. хотят и любит Кушай, Ранка на шее. Сама. <плодовая музыка> чует, она нам хочет. Тихонько. О, давай еще один. иди поешь, тут зараз пират все съест. Ходи сюда, ходи сюда. печный шум мы ликуем. Тоже кс -кс -кс. прибился к нам. Весь в клещах. С ней подкожные клещи. Он так не боится, дождя. такие тошки ликуемые. Вот кот. Уже мы его третий раз ездим. Были и уже состояние не краще. Ну и еще трошки тоже будут красавчиком. А ну, вот нас черный принц. Что они вот такие? Бывает, ну да. Приходит до хаты, ну, спать в ванну. Мы ну, закастрированы уже, уже. Между прочим, пират тоже уже кастрированный. Вот это еще. Что я показывал, все не кастрированный, но ну, хвори. Зараз, пока еще. Только хвори, мы его начнем не Зараз мы вам покажем наш центр с нашими котиками. Стараюсь показать тут всех. Вот эта серия про котов, про всех, какие у нас есть. Я вам покажу в этой серии всех котов, какие у нас есть. Это да, а наша красавица. Чуете? Это, это были на этом у нас эти два таких, как их называй, два Гитлера. Заметы. Чего? Значит, <пишут> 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 такие воды. И еще один такой самый я. Так, продолжим, одним катом всех снимать. Добби, покажите уже. А хочу Доби, Доби хочу, где хочу Добби, Добби хочу, а вот наш Доби. Вы впизнаете этого красавчика Доби. Какий он был лысый, а зараз, видите, какой он уже оброс. Вот что значит в нормальных руках нормальным ликуванием. Сейчас я вам все покажу. О, еще, бачите, тут двое. Вон еще тут двое. Так. Сейчас покажу далее. всех и сразу и не побачить. Так, а где наш Кузя? Кузя, Кузя. Где наш Кузя? Бачу. Только недавно так что был. Май. Oh, Здесь мы его хотели. Здесь, Здесь коробки. Бабу, били так, в коробке 100 500. бабу біля вікна. Так, той коробки нема. Какой? Это... А, да, там его, да, да. Там его коробка. Сейчас мы его покажем. Кузя такого, что снял из петли. Оп. Да, вот наш Кузенька. Красавчик. А что ты кишпишь? Боится. Кузя, Кузечка. А. Побег, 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 побег. Бачит у него шрам. Он бачит, такие. у Хочу вам показать его блыщи. Бачите, мы его сделали, он там заховався, заховався, да, кузечка, боится, я его, еще его ни разу и так на руки не брал, всего девчата, ну ладно, то все будет нормально, так, ну вроде бы всех показал тут. такие-то игры у них. Так, а кто у нас тут сидит? А вот она. У бомбочка. Ходи сюда, бомбочка. Тоже такая была. Приехала такая, же страх был на нее подавиться с той реками. А зараз такая уже гарная стала девчина. Так, пантера, а ну на. Хочешь, чтобы ее познимали все хотят уваги, съемок. Ну не будем вытаскивать ее. А все дыхает, умывается. Вышла наша бомбочка. Видите, какая она стала? Вычихлась. Это такая снова такая кошечка, которая была. А то, что такая страшненькая приехала с той лекарни. Ой, все будет хорошо.